Once or so we was here, yes? Yes, before. Two times. Because I saw this trace all the time. When we are talking about the philosophical term, когда мы говорим о философии, it's quite difficult to say some definitive appearances. Довольно трудно что-то конкретно сказать про проявления. Whatever existence in the relatively, все, что существует относительно, if we using the philosophy term, если мы применяем для этого философию, to analyze, и анализируем, the, it's okay, the analyze the phenomena of the relative things, и анализируем относительные явления, difficult to say what is the right, what is the wrong, то сложно сказать, что правильно, а что неправильно. But in the Buddhist philosophical perspective. Но с точки зрения буддийской философии. And all the our appearances of the relative things. Все наши относительные проявления. Are the discipline or the energy or radiant of the mind. Это проявление или энергия или излучение ума. Therefore, in the Buddhist research is like more science of the mind. Поэтому исследование буддизма это наука об уме. Or the research of the true nature realities. Или исследование истинной природы реальности. And we don't believe any something substantially existence. Мы не верим, что что-либо существует как вещественное. And but we believed that inevitable phenomena or appearances of the relative things. Но мы верим, что относительные явления проявляются неизбежно. And also when we establish all the relative things. Когда мы устанавливаем, какими являются относительные вещи. And very sincerely mind to investigate. Ум должен исследовать очень искренне. And difficult to find something kind of substantialities. И сложно при этом найти что-то вещественное. And then it's like a first time is mind investigating to the appearances. И сначала ум исследует явления. And finally, и в конечном итоге and return back. Он возвращается mind itself. К самому уму. And mind nothing to discover from the object of the appearances. Ум ничего не может найти в объектах, в проявлениях. And therefore, поэтому, no problem. It's a, and then we only to investigating our own individual mind. И таким образом мы исследуем только лишь свой собственный ум. And then what can we do with even doesn't matter, not does it? And what can we do with these appearances? И что нам делать с этими проявлениями? And these appearances is not truly existence. Эти проявления не обладают истинным существованием. But those appearances are there. Но тем не менее они здесь. And it's difficult to say it's like something non-existence. Сложно сказать, что они не существуют.
But if we make to do something good for the appearances, но если мы делаем что-то хорошее с проявлениями, then it's like very important to tame our minds. То при этом очень важно укращать свой ум. And also in the Buddha's message, и в послании Будды сказано, we should to tame our mind. Что нам следует укращать свой ум. If you tame your mind, если ты укращаешь свой ум, everything is quite you can to possible to do. То возможно сделать все, что and угодно. Even the enlightenment in your hand, и даже просветление в твоих руках. Through the taming process of the, your mind. Благодаря процессу усмирения своего ума. Therefore, we need to tame our mind. Поэтому нам нужно усмирять, укращать свой in ум. Order to tame our mind, и чтобы усмирить свой ум, according to practicing the supreme masters, мы выполняем практику превосходного наставника, and appearances will arise as the supreme teacher. И тогда все проявления возникнут как возвышенный учитель. Or is like extraordinary deities. Или как особое божество. And everything you do will become positives. И тогда все станет благим. And through that, и благодаря этому, like the concerning all the our appearances are, like the appearances of the our own teacher or the deities. Мы считаем, что все проявления — это проявления нашего учителя или нашего божества. Then everything is become kind positive. И все становится благим. And why it has become the positive? Почему все становится благим? And in our minds. В нашем уме. We are concerning all our appearances are the supreme teacher, supreme deities. Наш ум считает, что все проявления — это превосходный учитель, превосходное божество. And then there is not kind of differentiations. И тогда нет никакой разницы. And dirty is the appearances of the teacher. Грязные проявления — это проявление учителя. Pure is appearances of the teacher. И чистое — это тоже проявление учителя. Dirty appearances also the deities. Грязные проявления — это также божество. And pure things are also the appearances of deities. И чистые явления — это тоже проявление божества. And samsaric appearances are teacher and deities. Проявление сансары — это учитель, это божество. And nirvana's experience also is the teacher and deities. И переживание нирваны — это тоже учитель и божество. And in that perspective, с этой точки зрения, there is nothing negative things. Нет ничего негативного. Everything is the positive. Все является благим. And through concerning that, и думая так, maybe we changing our mind, мы, может быть, сможем изменить the свой ум, positive path, и благой путь, and such benefit for us, и другие блага проявятся для нас. And it is very important to do it. Поэтому очень важно делать так. And of course, if we can to say, it's difficult to believe this. И можно сказать, что в это сложно поверить. And yes, that is true. Да, это правда. But we can to argue. Но мы можем поспорить. And then what you do, what which kind do you believe? Во что вы верите? Do you believe yourself? Вы верите в себя? Yes or no? Да или нет? And if you say yes, если сказать да, and then would you like to positive or would you like the negative? То хотите вы что-то благое или неблагое? If you say yes, someone's considering you as the good or bad. Если сказать да, то вас считают хорошим или плохим. What you going to reply? Что вы ответите? And whatever you concerning, that is okay. Как бы вы ни считали, это нормально. And that is the truth, your answers. Это правильный ответ. If you receive me as good, если вы воспринимаете меня как хорошего, то я хороший. For your good. Для вас. If as you sir concerning me bad, если вы считаете меня плохим, yes, I'm bad, for you is bad. То да, я плохой для вас. And that is the also is logical. И это логично. If you say, oh, I don't believe myself, если сказать, что я не верю сам себе, easy answer. То это простой why ответ. Food, если я не верю в себя, то зачем ты тогда? Зачем ты тогда что-то ешь, пьешь, разговариваешь, если ты не веришь в себя? And you become the, like materials? Ты становишься чем-то материальным. I like very much
to some hit you on your head. Тогда я ударю тебя по голове. You cannot say ouch. И ты не должен сказать при этом ой. If you say, если ты скажешь, that means you believe yourself. Это значит, что ты веришь в себя. And if you believe, а если ты веришь, and then is the outer appearances. Тогда внешние проявления. And what you are concerning, то, что ты думаешь, it's the same as the become that. Такими они и становятся. And if you are all the time's appearance is good and bad, если ты все время думаешь, что проявления хорошие или плохие, то твоя внутренняя ситуация всегда будет хорошей или плохой. Плохое чувство, хорошее чувство. Иногда я болею. Иногда не болею. И все эти болезни в реальности возникают из двойственного ума. Поэтому наш двойственный ум, мы все время judging. And the outer appearances. Он все время судит о внешних проявлениях. Он говорит, это хорошо, это плохо. But reality, really, to honestly. Но в реальности, если but честно, what is bad, what is good, we don't know. Мы не знаем, что является хорошим, а что плохим. And who can to say? Кто может сказать? Only the omniscient perspective. Только всеведущий. But omniscient of the Buddhas, но всеведущий Будда, просветленное существо, they never say that is the good, that's bad. Никогда не скажет, это хорошо, you а это плохо. To equally to treat those your appearances. Поэтому нужно ко всем проявлениям относиться равностно. And he said, everything is appearances of your deities. И здесь сказано, что все проявления — это проявления твоего божества, твоего учителя. And your appearances concerning like this, если ты так считаешь о своих проявлениях, your mind is become the positive. То твой ум становится благим. Positive become mind. Mind is positive. И если ум становится благим, body speech automatically positive. То тело и речь тоже автоматически like this, становятся also благими. There is one great master, вот так. И есть также великий наставник, the master of the Jetsun Milarepa. This is the very famous masters. Очень знаменитый наставник. And the first time he met his supreme master, и когда он повстречался со своим великим учителем, he was very difficult. Ему было очень трудно. His realization, его постижение, why he became the famous, почему он прославился, why he became the supreme human existence, почему он стал наивысшим из людей, in Tibet, в Тибете, there's we say the 6 millions, есть 6 миллионов. In the 6 millions, из этих 6 миллионов, most famous, самый знаменитый, most compassionate, самый сострадательный, most great supreme Tibetan human beings is the Jetsun Malarepa. Самый великий, превосходный из всех тибетцев – это Джетсун Миларепа. Он был необычайным. He died many hundred years ago. И он умер уже много сотен лет назад. But still we are talking about his biography, his stories. Но по-прежнему мы говорим о его биографии и его and истории. And someone's reading his biography. И если кто-то читает его биографию, very happy. Он очень счастлив. And cry. И плачет. Want to become same as him. И хочет стать таким же, как он. And he's never talking about military organizations. И он никогда не говорил о каких-то военных делах. He's never ever talking about any politics. Он вообще не говорил о политике. Only talking about this supreme teacher. Он говорил только о своем превосходном учителе. And compassion. О сострадании. True nature reality. Об истинной природе реальности. And the wisdoms. И мудрости. Therefore, this kind of person. Поэтому такой человек. He says. Он сказал. As I as walks, I take all perceptions as the path. That is the how to work, letting the six consciousness liberated themselves. Когда... As I rest in the unaltered naturalness. That is the essential and absolute way to rest. Когда иду, для меня все зримое мой путь. Так ходит тот, кто предоставляет шести сознаниям освобождаться самим по себе. Когда сижу, я пребываю в неизменном естественном состоянии. Так сидит тот, кто покоится в абсолютной сущности. And here we need to change the perception is not appearances.
И тут нужно изменить восприятие, это не проявление. I'm not English speaker. Я не говорю, я не носитель английского языка. But when you say the perception, в английском тут сказано все восприятие это picture. То есть имеется в виду наша внутренняя картинка. When you say the appearances, когда мы говорим проявления, the outer appearances, то это внешние проявления. Inner perception shine out, then we have appearances. Когда наше внутреннее восприятие излучается наружу, то мы видим внешние проявления. И когда Джитсун Миларепа шел, то он воспринимал все проявления воспринимал как свой путь. That means, и это значит, he take the, all the appearances of the teacher and deities. Все проявления он считал проявлениями учителя и божества. That is the how he work. Вот как он ходил. And through that, и благодаря этому, the six faculties, six consciousness, he making the liberation themselves. Шесть органов чувств, шесть сознаний освобождались сами по себе. I perceive appearances of the form. Глаза воспринимали проявление формы. I perceived equally. Глаза воспринимали равностно. Good form or bad forms. Хорошие формы и плохие формы. I faculties never make the judge. И способность зрения никогда не судила их. And everything is equally to perceived. И воспринимала все равностно. I consciousness. Сознание глаза. And captured them equally. Воспринимала все равностно. It doesn't say good and bad. Не говорила, что это хорошо или плохо. And mental received. И ум воспринимал. And the dualistic, this concern is there's nothing. И не считал, что это двойственно. And then is the seer of the faculties. И тот, кто видел. Catcher of the forms. Органы чувств воспринимали формы. And real is the receive message of the mental consciousness. И это сообщение достигало сознания ума. И все тут же освобождалось. Поэтому all the others, tongue faculties, nose faculty, ear faculties, body faculties, то же самое касается остальных органов чувств. Connected to the six consciousness, слуха, обоняния, осязания, вкуса и так далее. Immediately there is the liberations. Соединяясь с сознанием ума, моментально освобождались. That means there's no dualistic things. Это значит, что не было никакой двойственности. And also he said when he rest, и также он говорил, что когда он отдыхал, when he rest, когда он отдыхал, in this incontrived to nature realities, он пребывал в несозданной природе реальности. You know, it is the incontrived, несозданной naturalness, естественности, you nothing exaggerate, где ничто не преувеличено in your mind, в вашем уме. Whatever thoughts is arise, любые мысли, которые возникают, you are not chasing after, вы не гоняетесь за ними. You are not kind of judging to the, your thoughts. Вы не судите свои мысли. Just to be aware of that, вы просто осознаете их. To rest in the fresh whenever arise thoughts. И отдыхайте в этой свежести, когда бы мысли не возникли. And that is the best rest. И это лучший способ отдыхать. That is the incontrived naturalness. Это несозданная естественность. And that is the essential point. И это сущностный момент. And also to receive absolute way to rest in that statement. И это абсолютный способ отдыхать или покоиться в этом состоянии. And also he said, и также он сказал, as I eat the food of the emptiness. That is how to eat without any dualistic notions. As I drink the water of the mindfulness and vigilance. That is how to drink unceasingly. Когда я ем, моя пища пустота. Так ест тот, кто отринул двойственность. Когда пью, я впитываю влагу внимательности и бдительности. Так пьет тот, кто не отрывается от источника влаги. He eats means, когда он he each moment remembers.
Имеется в виду, что в каждое мгновение он помнил безошибочный смысл пустоты. И здесь приведен пример пищи. Как можно в каждый момент безошибочно помнить пустоту? Все явления или проявления, которые мы воспринимаем, не нужно говорить о них, что они хорошие или плохие. Нужно просто воспринимать их как есть. Then there is any kind of dualistic notions are not existence. Тогда не будет никаких двойственных представлений. That is the best understanding of the meaning, unmistakable emptiness. Это лучший способ понимать, безошибочно понимать пустоту. That is the, your best food. Это ваша самая лучшая пища. Eat each moment. И питайтесь ею в каждый момент. Very important. Это очень важно. Or you say, I don't believe. Или вы можете сказать, я не верю. I don't know this meaning of the emptiness. И я не знаю, что значит пустота. Then what can we do? И что нам тогда делать? That is your decision. Это ваше решение. But here is the meaning of the emptiness. Но здесь говорится о смысле пустоты. You know, emptiness is the fully heart, is the compassion of the luminosity. И сердце пустоты — это сострадание, светоносность. It is not nihilistic. Это не нигилизм. The unmistakable of the emptiness. Безошибочное понимание пустоты. Whatever you perceive the appearances. Значит, что все проявления, которые вы воспринимаете, it cannot go beyond the seal of the empty nature. Они не выходят за вот эту печать пустотной природы. Therefore. Поэтому. There's no existent any dualistic notions. Нет никаких двойственных представлений. Maintain. Пребывайте. Try. Старайтесь. Important. Это важно. And also when we concern more and our appearances. И также, когда мы все больше думаем о своих проявлениях. Those appearances are. Эти проявления. No originations. У них нет источника. If you find origination. Если мы найдем источник. I would be very happy. То я буду очень рад. Whoever to someone find the origination of the disappearances. Если кто-то найдет источник всех проявлений, это здорово. Even the Buddhas of the past, present, futures, they couldn't find the origination of the appearances. Но даже Будды прошлого, настоящего и будущего не в состоянии найти источник проявлений. Откуда они берутся? Actually, only your mind. На самом деле, из вашего ума. Beside that, what? Откуда еще, помимо него? And also those appearances. И также эти проявления. Where is abiding? Где они пребывают? Can you find the chair? Можете ли вы найти их сиденье? And we can to direct look. Мы можем посмотреть прямо. Those appearances. Эти проявления. Included ourselves. И в том числе мы сами. Living in the momentary nature. Находятся в приходящей природе. Each picosecond. И каждую пикосекунду, каждую наносекунду. It's changing outer in everything. Меняется внешнее, внутреннее и все остальное. Who is abiding? Who is the resting? Поэтому кто пребывает, кто отдыхает? Resting place of the chair fund. Если вы найдете такое место, где это все находится, это сиденье, я буду очень рад. Do not complain. Не жалуйтесь. Sorry to say, it is like this. Извините, но я you сделаю так. You accept or not accept. Принимаете вы это или не принимаете? You believe or not believe. Верите вы или не верите? You are afraid or not afraid. Боитесь вы или не боитесь? You are meditating or not meditate. Медитируете вы или нет? It is like this. Но это так. Who can to say that is our chair? Кто может сказать, вот это наш стул? Where? Где? Maybe only your mind. Может быть, это только ваш ум. And also all the those appearances. И также все эти проявления. Where is the they going? Куда они идут? Show to us some destinations. Покажите нам это место. Outer phenomena. Внешние явления. Or inner phenomena. Внутренние явления. Whatever we perceive the phenomena. Все явления, которые мы воспринимаем. All of them. Все они. They haven't got any at all the destinations. У них нет никакого пункта назначения. Look, we can to the outer environment. Можно посмотреть на внешний мир. There's no supporter. У него нет Nobody's опоры. Chasing. Никто не гонится за ним. Nothing there is existence. Ничего в нем не существует. And also, where is going? И куда он идет? Where is just empty? Это просто пустота, просто пространство. Where is they going to? Which space?
Какое пространство? And south space or north space where? Куда он движется в пространстве, на юг, на север? There's no destinations. Нет точки назначения. Then which kind of you are want to hold in the dualistic notions? И поэтому какие двойственные представления вы собираетесь удерживать? In this case, I'm afraid. Тогда мне страшно. I want to cry. Я буду плакать. Do not need to cry. Не надо плакать. You know, there is the inconceivable true nature of the realities. Есть непостижимая истинная природа реальности. And that perspective. И с ее точки зрения. Нет никакого нигилизма. You know, general understanding of the emptiness. Общее понимание пустоты. They think it's the nothingness. Некоторые думают, что это ничто. Это неправильно. Это двойственное понятие. Все не так. Безошибочный смысл пустоты — это ваша лучшая пища для ваших тела, речи и ума. И каждый день по тысяче раз нужно питаться ею. Вы никогда не потолстеете. И не станете некрасивыми. Чем больше вы ей питаетесь, тем вы будете здоровее и красивее. Если вы все больше питаетесь ей, то остальные живые существа будут вас больше уважать. И потом... Ваш ум и проявления будут вам подвластны. Тогда вы станете сильными, мощными, красивыми. И на вашем теле засияют большие и малые знаки, и не нужно будет никаких обычных татуировок. Поэтому нужно есть и пить пустоту. И нужно пить воду внимательности и бдительности. Это лучший напиток. Why we need to drink this true mindfulness? И зачем нам пить внимательность и бдительность? And you know, it's the mindfulness. Внимательность. Remember of the unmistak meaning of the empty nature. Значит, что мы помним о безошибочном смысле пустотной природы. And vigilance to really to recognize. А бдительность значит, что мы действительно распознаем. And there is a third one is recollections. И третье воспоминание. To remind, put back. Когда мы снова возвращаем свой ум к смыслу пустоты. That is like a kind of unceasing, you know, drink. И это бесконечный напиток. Then this eating, drink. И мы едим и пьем это. So wonderful. И это так чудесно. Excellent. И превосходно. Hot, need to rest. И если жарко, то нужно отдохнуть. Five minutes. 5 минут.